Ну чё, как-то так собрал я себе печку. Наконец-таки. Конечно, стрёмная, вообще не спорю. Но самое главное, чтобы она свою функцию выполняла и грела. Боковушки сделаны из металла 10. 4 штуки, 4 пластины, не знаю сколько примерно. Верх и низ сделаны из пятерки. Труба сотая выходит туда, ну, на улицу. Вот так вот. Еще подработаю ее, подделаю, и все будет шикарно.